Это мы еще дойдем. Шейун, ничего, чтобы указывало на то, что адский огонь исчезнет. Это покажи это место. Что сейчас покажет? Пока ты это... Вот, остались. На, Ага. прочитай. Можешь там прочитать, перевести. Вот, остались. Опять-таки, он здесь указывает... Нет, прочитай сначала, есть или нету шейун. Не это я говорю. Сейчас ты хочешь... Не, ничего Смотри. я не хочу, брат. Ты Я хочу, ты сказал, покажи. Я Хорошо, покажу. хорошо. Ты же сказал, что Ибн Таймия рахимахуллах говорит так, даже. Ты же так сказал. Я говорю, Ты же сказал, Ибн Таймия рахимахуллах так говорит, даже. эти слова Ибн... Да, я это говорю. Ибн Таймии Понял, слова понял, написано. понял. Прочитай и скажи, что это не слова Ибн Таймии. Смотри, я тебе опять-таки говорю, вот эти слова Ибн Таймия рахимахуллах указывает слова ученых. Каких Я ученых? тебе опять-таки говорю. Где покажи? Аквалюль уляма. Нет, Он то, смотри, вот здесь где показать? Смотри, здесь он говорит, я здесь буду разъяснить слова ученых насчет этого. Сейчас после этого Послушай, посмотри. брат, когда он говорит культу, это что означает? Покажи мне культу. Не, я тебе начал с 70-й страницы, он Да. говорит культу, да? После этого прочитай культу. Да, после этого он Да. перечисляет. Не перечисляет. Он говорит, культу Давай я не сказал, будем делать... те, которые сказали, то есть опять-таки те же самые ученые. Посмотри, Давай. вот культу. Да, больше Вот после 71. культу прочитай. Читаем. Давай. Вот 71-я страница, Да. чтобы... Вот сейчас получается, еще раз повторяем, то есть чтобы сделать тахкик этой мас'аля, то есть как бы конкретизировать. То есть мы с Мухаммадом сходимся на том, что это книга Ибн Таймии. Что потом, когда в предстоящих диспутах, чтобы кто-то не говорил, что это не книга Ибн Таймии, не нужно ему ее приписывать. Второе, мы сходимся на том, что эта книга была последней, которую написал Ибн Таймия. Причина. Теперь мы сходимся на том, что здесь он пишет. Вот, читаем. Не, Да, можно Мухаммад. один момент. Это я и ты сходим это Да. мнение. Но может кто-то не сходит. Но наши слова хорошо. может для него авторитетом не быть. Может быть, да. Да. Вполне возможно, поэтому этот вопрос здесь не стоит. Ну, согласен с этим моментом. И вот здесь, на странице 71 этой книги, Ибн Таймия, здесь иногда такой момент есть. Вот обратите внимание, часто, когда мы берем какую-то книгу, бывает, что те, кто делают тахкик книги, вот здесь идут, они иногда название могут, чтобы вот отделить главу от главы. Вот насколько вот эти слова, здесь написано вот это, видите, рамки взято. Почему он говорит, хадаль унван, вот это название, обратите, его в самом тексте нету. Хадаль унван джаа бихамиш аль-асль, то есть она, говорит, пришло, упоминается на полях. Хамиш это поля. На полях книги вот, нашли рукопись, и на полях указали название. И они его поставили как в рамки, и она идет как в тексте целом, правильно? Правильно. Да. Дальше прочитай. Но после этого посмотри. Все, я читаю, я Давай. ничего, Валлахи, клянусь Аллахом, да, вот у меня нету намерения кого-то в чем-то зацепить и каким-то, если этих слов нету, если Ибн Таймия этого мнения не придерживался, Валлахи, я готов признать, что я ошибся, если мне докажут, что он этого не придерживался. Но так как мы сходимся, что эту книгу он написал, Да. и мы сходимся, что это была последняя книга, Да. и мы сходимся на том, что всегда во внимание берутся последние слова человека. Но там условие, чтобы это было ясным образом, который он сказал. Если там будет он муджмалан сказал, даже муджмаль же понимаешь, что значит? Обобщен. Да, обобщенно, Да. если он сказал, Да. и в другом книге, который написал до нее, он подтвердил 100%, как нас пришел, мы берем то, что он подтвердил, муджмаль оставляем. Иншаллах, мы этот момент Да. еще к этому вернемся, пока мы не перешли, смотри, Мухаммад, вот есть эта работа, да, Да. есть ученые, которые делали тахкик этой работы, есть отношения. Вот скажи, если, начиная от современников Ибн Таймии, вплоть до сегодняшних дней, вот до сегодняшних дней, и живых, и тех, которые недавно умерли, десятки ученых, я могу перечислить сейчас как минимум 10 человек, да, ученых признанных, если признавали, то есть понимали из этой книги одно, и вот сейчас, допустим, мы с тобой сидим, да, и мы начинаем давать оценку по, скажем, своему усмотрению, это правильно будет? Вот если ученые, допустим, сейчас не будем касаться там кого-то, если выдающиеся ученые, как из числа современников Ибн Таймии, так и из числа наших современников, давали оценку этой книги, понимали из него одно, а вот, допустим, ты сейчас говоришь, что он не это имел в виду. Вот скажи мне,
чье понимание должен брать во внимание я и любой другой рядовой Хорошо. мусульманин, который читает эту книгу и Понял. пытается... Ответите. Да, Хорошо. бисмилля. Когда слова ученых мы хотим разъяснить, мы берем слова тех учеников, самые приближенные к этому человеку. То есть Машаллах, вот это машаллах. шейх, и самый приближенный, Машаллах. и самый, который долго вместе с ним был, вот его слова мы берем. Вот таким образом мы берем понимание шейха. Самым близким учеником и приближенным кто был? Ибн Каим, рахимахуллах. Ибн Кайим какую позицию придерживался в этом вопросе? Ибн Каим, рахимахуллах, после как Ибн Таймия, рахимахуллах, написал эту книгу, но это не наша тема, просто он задал вопрос, я на этот вопрос отвечу, и все. Ибн Каим, рахимахуллах, после как написал эту книгу и дошел до него, он написал книгу Шифауль Алиль. Это до нее написал Хадиль Арвах и другие, которые он хочет мне сейчас показать. Потом там есть она. И Ибн Каим, рахимахуллах, после этого написал Шифауль Алиль. И Шифауль Алиле Ибн Каим, рахимахуллах, в конце говорит, после как упомянул мнение ученых, он не мог выбрать для себя слово. И он говорит, я выбираю слово Али ибн Аби Талиба, это Валлаху яф'алю ма яша. Аллах делает, что он пожелает. И все. После этой книги Ибн Каим, рахимахуллах, написал это. Как он говорит, мы смотрим понимание на самого близкого ученика. Это Ибн Каим, рахимахуллах. Ибн Каим понял в таком образе слова Ибн Таймия, рахимахуллах. Он не указал, тарджих не сделал он. Ибн Таймия, рахимахуллах. Если сделал в этом книге, в любом месте тарджих, любой человек может показать. Покажите. Если Ибн Таймия, рахимахуллах, в этом мас'але ошибся, мы скажем, ошибся, там ничего нету. И после этого можно это. Да, конечно, у тебя же есть. Нет, эта страница не знаю, есть или нет. Это не все. Именно эту страницу у тебя есть. Да. Маша. Смотри, Абдул Халим сказал, вот это заглавие этого, может быть, ученые добавили. Даже, Нет, здесь внизу Хамиш да, написано. понял. Да. Это в общем я говорю. Правильно он говорит. Ученые добавили. Но мы посмотрим на текст. Смотри. Культу валладина катау бидавамин нар. Алладина катау бидавамин нар. Одно и то же. Разница нет в этом объяснении. Потому что здесь в самом Хамише, в самом книге Ибн Таймия, рахимахуллах, говорит, алладина катау бидавамин нар лахум. Не для меня Ибн Таймия говорит. Лахум. Для этих ученых. Для каких? Те, которые алладина катау бидавамин нар. Ну, переведи на русский язык. Те, которые говорят, что ад будет вечно. Категорично утверждали. Да. Катау это Да. категорично утверждали То о вечности адского огня. и для них арба турук, и он указывает эти туруки. Здесь нету Ибн Таймия от себя что-то говорит. Он просто указывает слова ученых. Вот я еще раз говорю, Абдул Халим, в этом книге покажи мне нас аль-кат'и. Нас аль-кат'и как будет по-русски? Категоричное утверждение. Категорическое утверждение Ибн Таймия, рахимахуллах, в этом книге ты покажи мне, и я скажу, хорошо, Абдул Халим, я согласен с тобой. Но в этом категорическое утверждение нету. Поэтому мы должны посмотреть на те книги, которые были до нее, в которых есть категорические подтверждения. Это, сейчас закончу. Фатава Хамавия. Фатава Хамавия, 433 странице, Ибн Таймия, рахимахуллах, говорит, «Вана'такиду». Мое подтверждение, мой и'тикад, говорит Ибн Таймия, рахимахуллах, «Анна Аллаха халакал джанна ван нар». Аллах сотворил джанна и ад, «Ва аннахума махлукатани лильбака и ла лильфана». То есть, их Аллах сотворил, чтобы они остались, не для того, чтобы исчезнули. А теперь... В таком же образе и других. Дар утаарду лакл ва накл. Минхаджу сунна. Объясни, в каком году, когда была написана Аль-Фатава Аль-Хамавия, и в каком году, когда была написана вот эта книга? Фатава Хамавия была написана до этой книги. До этой книги было написано. Но мы что сказали? В этом нету категорические подтверждения. Но в этом книге есть категорические подтверждения. Сейчас вопрос. Когда в этом категорические подтверждения нету и в этом есть, какой мы берем? Конечно, категорические подтверждения. Это единогласное мнение ученых. Смотри. Да. Вот, здесь ты говоришь о том, что нету категорического утверждения. Да. От Ибн Таймии. Да. От Ибн Таймии, да. Если есть, покажи. Это так, 71-я, здесь 80-я. Да. Чтобы не перепутать главу. Вот эта глава. Смотри, я говорю категорическое подтверждение Подожди, Ибн Таймии, покажи. подожди, Да. когда человек говорит, ставит под сомнение любой вопрос, Мгм.
вот речь не идет о вопросах фикха, речь не идет о фуруах. Да. Это вопрос, вот вопрос рая и ада, мы знаем, это вопрос, относящийся к категории ма'лума мин ад-дини бид-дарура. Согласен? Согласен. Что такое ма'лума мин ад-дини бид-дарура? Это однозначно ясные ответы. Однозначно ясные вопросы, в которых человек не может допускать невежество. Вот человек должен знать о том, что есть 5 столпов ислама, то есть арканул ислам. Должен знать о том, что есть 6 столпов имана, арканул иман. Если человек скажет там 4 столпа или 6, и скажет, или я не знаю сколько столпов, это не допускается. Человек, если скажет, я не знаю, 7 столпов имана, веры, или 6, или 5, не знаю. То же самое, 5-кратная молитва, то есть обязательно человек должен знать. Если человек скажет, вот я не знаю, может 5, а может 7 намазу должен делать. Если человек это не знает, ему это непростительно. Это относится к категории ма'лума мин ад-дин бид-дарура. Также пост месяца Рамадан и так далее. То, что вода это халал, то, что опьяняющие напитки харам и так далее. Вот рай и ад, вопрос рая и ада, это относится к категории однозначно ясных вопросов. И здесь вот эти утверждения о том, что иджма' неизвестен, о том, что в Коране нету ничего, шей'ун, обратите внимание, в то время, когда в Коране есть десятки аятов, где сказано «Халидина фиха абадан». «Халидина» это само по себе означает «будут пребывать вечно», «абадан» еще такид идет, усиление. Когда он говорит, что в Коране нет ничего, как это можно понять? Как любой человек, и дело не в нашем, подожди, Мухаммад, я говорю сейчас, не в нашем понимании, ученые, которые были у уровня шейхуль ислам, то есть современники Ибн Таймии и другие. Сейчас, если я приведу слова какого-то ученого, современника Ибн Таймии, скажут, да, но он был его оппонентом. Хорошо, есть те, которые не были оппонентами.